Здравствуйте. Привет. Hi. Привет, меня зовут Арем. Здравствуйте, ребята. Я начал трансляцию на VLive без предупреждения. Как всегда, спустя 1 минуту и 30 секунд? Нет, это слишком быстро. Первые 2 или 3 минуты. Я подожду, чтобы начать, ребята. Привет, у меня все хорошо. Здравствуйте. Здравствуйте. Приезжай в Турцию. Привет. Привет от филиппинских армий. Привет. Который сейчас час? А, сейчас 21:00. Здравствуйте. Здравствуйте. Я немного опущу это. Ты опустишься немного? Привет. Здравствуйте. Здравствуйте. Спустя 3 минуты я расскажу вам, почему я включил VLive. Угол слишком острый. Слишком острый угол. Трудно получить правильный ракурс. Пожалуйста, не так. Хорошо. Я справился. Я просто включил это. Нет конкретной причины. Я просто включил, чтобы поговорить с вами. Как вы поживаете? Как видите, у меня все отлично. Привет из Лос-Анджелеса. Мы скоро появимся там. Ладно. Причина, по которой я включил VLive, как я уже и сказал... как бы мне сказать это? Нет конкретной причины. Я просто хотел поговорить с вами. Рассказать о планах. Я хотел включить это перед поездкой в Америку. Сегодня единственный день, когда я могу провести это из-за нашего расписания. Поэтому я сегодня включил его. Я собираюсь поговорить о 3 темах. Первая тема – мой отпуск, из которого я показывал только фотографии. Я собираюсь рассказать о своей поездке в Швейцарию и Италию. Во-вторых, я расскажу о книгах и о фильмах, которые недавно прочитал и посмотрел, и немного о музыке. А в завершении... я поговорю о AMA, Киммел и Эллен. Я поговорю об этих 3 вещах. Привет. Привет, ребята. Полагаю, вы только что получили оповещение. Сейчас заходят многие люди. Спустя 8 дней и 7 ночей я вернулся в Корею, поэтому, полагаю, вы волновались. Пока я был в Тайване, я решил сменить свой рейс. Я забрал свой стыковочный рейс в Рим, как только приземлился в аэропорту Инчхон. Родители путешествовали вместе со мной. Моя младшая сестра сейчас в Америке, поэтому я путешествовал с родителями. И в первый день... я имею в виду, на второй день мы путешествовали вместе с гидом. В первый день мы отправились в очень красивую деревню под названием Позитано. На юге Италии. Это как Чуннам здесь, в Корее. Как бы мне сравнить это? Из того, что я слышал об этом, это похоже на Теан. Там есть красивое место под названием Позитано. Многие из моих друзей уже побывали там. Туда трудно добраться на общественном транспорте. Нам было легко добраться, потому что у нас была машина. Там было великолепно. Мы, как и все, кушали пасту и пиццу в итальянском ресторане.
До того дня мы наслаждались этим, но через 2 дня мы начали искать корейский ресторан. В Позитано много корейских туристов. На стенах некоторых магазинов висят корейские флаги. И лимоны. Не рэпмон, а лимоны. Лимоны. Полагаю, лимоны — особенность этого региона. Итак, там есть лимонные магазины, лимонный смузи, лимонный щербет. И там были красивые поделки из лимонов. Мы проехались вдоль действительно великолепного побережья Аль-Мафи. Вдоль моря видны драматические горные скалы. Не думаю, что это было бы настолько же великолепным, если бы там было только море. Но там есть горные скалы, которые поднимаются из мерцающего моря. Вид 2 мест вместе был очень живописным. Но вы должны быть хорошим водителем. По таким узким дорогам ездят большие автобусы. Обычно в Италии только одностороннее движение. На дороге было много страшного. Мне было очень весело. Когда едете вдоль побережья Аль-Мафи, можете добраться до Позитано. Ее действительно стоит посетить. Полагаю, я говорю немного бессвязно. Я рассказала о своем путешествии. И Рим. Рим. В Риме я побывал в Пантеоне, Пьяцца ди Спанья, Платинский холм, ратуша Рима, фонтан Треви. И Помпеи. Мы прошли мимо Позитано. Мы побывали во многих местах, в том числе и в Ватикане. То, что я нашел потрясающим в Риме, были те старые здания. Например, Колизей был несколько отреставрирован. Но отреставрированы были те части, которые были сломаны, но они выглядели так же, как оригинал. Но они держат их отдельно. Остальные части, построенные в древности, и отреставрированные части. Я подумал, что это было бы очень уникально. Они могли бы сделать идентичным старому дизайну, но... Они уважают старый дизайн и только отреставрировали. Это было действительно круто. Также я посетил Пантеон. Очень богатой историей и культурный город. Сам город Рим — это уже культура и история. Слышал, что Рим правил Средиземноморьем и окружающими его странами. Это было очень весело. Я был загипнотизирован Римом. Рим был лучшим. А также мы отправились во Флоренцию. Флоренция. Мы отправились во Флоренцию. Мы остановились там на день. Мы видели дом, мост. И покушали стейки на косточках на площади Микеланджело. Флоренция оказалась очень маленькая после того, как мы побывали в Риме. Потому что Рим очень большой. Во Флоренции мне понравилось. Это было действительно... Не знаю, мы много гуляли во Флоренции. Мне сильно понравилась атмосфера улиц. Там было много красивых магазинов. Там есть что-то волшебное. Не знаю, я не могу это объяснить. Там действительно красиво. Я хотел показать вам очень много фотографий из Европы. Я купил очень много одежды. Мой чемодан был набит одеждой. Мама злилась на меня, потому что я часто переодевался. Почему ты взял только одежду, а не полезные вещи? Мама ударила меня. А папа сказал: ты же знаешь, что он модник. Оставь его в покое. Папа тоже сильно заботился о своей одежде. Не понимаю, почему только мне досталось.
В любом случае, это здорово хорошо одеваться во время путешествия. Я ходил в чем-то комфортном, но не слишком повседневном во время путешествия. Мне нравилась паста и пицца. Я осознал, что не смогу прожить за пределами Кореи из-за корейской еды. И корейская еда, которую мы кушали в Риме, была действительно вкусной. Также один раз мы покушали ей во Флоренции. А на следующий день мы поехали в Швейцарию. Люди едут в Швейцарию только ради пейзажа. Мама хотела поехать в Швейцарию, потому что она уже в марте или апреле готовилась к этому путешествию. Ой, это напугало меня. Что, Чимин, верно? А Чимини нуждается в большой любви и внимании. Он ждет подходящего момента, чтобы провести собственную трансляцию на V-Live. Когда он это сделает, уделите ему много любви и внимания. Как бы там ни было... Я забыл, где остановился. Мы сели на поезд в Швейцарию. Мы сели на поезд из Флоренции, на границе двух стран. А таможенники прошли через поезд. Это было интересно. Но... Ты шутишь надо мной? Я никогда раньше не видел такого. Ты говорил о чем-то важном? Нет, это было неважным. Хасок тоже тут. А зачем? Он на V-Live. Пойдем. Вы сказали, что собираетесь тоже провести это в Америке? А, в Америке? Да. Ребята, я тоже скоро зайду на V-Live. Пока. Ты что-то запланировал? Ребята, увидимся в Америке через некоторое время. Ты должен почаще проводить это. Я буду проводить. Не именно Hope on the Street. Хобби Хён, ты должен поговорить о чем-то личном. Да, расскажи о чем-нибудь. Знаешь, я никогда раньше этого не делал. Знаю. Это неприемлемо. Ребята, я зайду на V-Live в Америке. Поэтому, пожалуйста, посмотрите. Хён, сильно повеселись с армией. Они прорекламировали свои шоу. О, это было действительно громко. А как бы там ни было... Итак, пейзаж в Швейцарии был действительно великолепным. Нашим первым пунктом назначения в Швейцарии был Интерлакен. А вы знаете значение слова «Интерлакен»? Это сочетание «интер» и «озеро». Мы сели на поезд, чтобы добраться до Интерлакена. Я действительно завидовал людям, которые занимались альпинизмом. Я не смогу сам отправиться в поход. Они встречают новых друзей в гостевом домике, разговаривают вместе, путешествуют. Они рассказывали, что действительно забавно встретили новых интересных людей. Но у меня никогда не было такого опыта. Я думал, я завидую вам. Не думаю, что смогу испытать такое. И в поезде Грег, не знаю его фамилию, там был крутой парень по имени Грег. Ему 47 лет, поэтому я не могу назвать его Хёним. Я встретил Грега Нима, мистера Грега. У него общее американско-швейцарское гражданство. Он запустил 5 начинающих компаний, он действительно крутой мужчина. С тем, как он преподносит себя и тоном его голоса, он излучает крутую самоуверенность. Он рассказал мне все от А до Я о Швейцарии. Почему Интерлакен — это Интерлакен? Лакен — это озеро. Там 2 озера. Озеро Бриенц и озеро Тун. Тун на западной стороне, Бриенц на другой стороне. Это между озерами, Интер. Вот почему называется Интерлакен. Было действительно забавно учиться таким вещам. Мне нравится слушать такие вещи. Он сказал: «О, это интересно». В поезде мы находились 1:40. Все это было сильно забавно в течение первого часа. Родители не совсем поняли, что сказал Грег. Предполагалось, что я поговорю с родителями. Но Грег Хёним был очень добрый и продолжал рассказывать о той деревне, где когда-то жила принцесса. Король сделал это, то, а в том месте есть такая-то история. Это было очень интересно, но... Понимаете, о чем я? Это было немного... Как бы там ни было, я был ему сильно благодарен. Он посоветовал нам название хорошего ресторана. Благодаря ему мы покушали много вкусной еды в Швейцарии. Мы отправились в ресторан, который он рекомендовал. В любом случае, Грег Хёним, не уверен, что вы смотрите это.
Спасибо за советы. Мне нравится кататься на велосипеде. С конца октября по февраль в Европе не сезон. Поэтому магазины закрываются рано, и нет проката велосипедов. Если вы едете в Интерлакен, в Швейцарии, вам обязательно стоит прокатиться на велосипеде. Есть магазины, в которых сдают в прокат велосипеды. Там много отелей. Интерлакен — небольшой городок. В конце октября можно взять в прокат велосипеды до 17:00. Вы должны вернуть прокат до 17:00, поэтому нельзя взять в прокат после 16. Когда мы уехали, уже было 15:00, поэтому мы не арендовали их. Если вы едете в Интерлакен, вам обязательно нужно покататься на велосипеде. Потому что там великолепные озера. Озеро Бриенц и озеро Тун. Как по мне, Тун был немного лучше. Не забудьте прокатиться на велосипеде в Интерлакене. Вот и все. Я слишком долго говорила о своем путешествии. Юнфрау-Йох был тоже великолепен. Там было много корейских туристов. Мы отправились в Юнфрау-Йох. Я должен кое-что рассказать вам об этом. Там есть некоторые написанные руководства, которых вы должны придерживаться. Но я не прочел их и прошел прямо. Потому что я очень торопливый, вы же знаете меня. Итак, я вышел на улицу и не увидел обсерваторию. Обсерватория расположена на другом маршруте. Она называется обсерваторией Сфинкса. Нужно подниматься на лифте, как в Намсане. Но я не добрался туда, а только посмотрел снаружи. По пути вниз я увидел брошюру. Убедитесь, что вы хорошо подготовлены к своей поездке. Вы должны прочитать брошюру, чтобы понять, куда хотите сходить. Я ничего не спланировал, больше мне нравится импровизировать. С таким подходом вы наверняка будете разочарованы из-за ограничения во времени и деньгах. Вы должны выяснить, чем хотите заняться и куда сходить, прежде чем ехать в путешествие. Я упустил очень много вещей. Я не смог покататься на велосипеде, потому что не знал, во сколько закрытие магазинов. И знаете, что мы сделали, раз не смогли посетить обсерваторию? Поездка в Юнфрау-Йох на поезде очень дорогая. Поезд едет только в одну сторону. Мы купили билеты, чтобы увидеть обсерваторию. Когда мы прибыли, обсерватория уже была закрыта. Поэтому мы снова спустились, как только прибыли наверх. Родителям было тяжело из-за меня. Мы дважды ходили в Юнфрау-Йох, потому что хотели увидеть обсерваторию. Итак, вот и все. И мы отправились в Люцерн. Там прокатились на велосипедах и вернулись в Корею. В Швейцарии и Италии очень много всего интересного. Особенно в Риме. Вы сможете многое упустить без надлежащей справочной информации. В чем цель пантеона? Как построены некоторые части Помпеи? Какая история стоит за этим? Какой была эта деревня? Когда была построена ратуша, и истории о хороших итальянских художниках, таких как Микеланджело, были очень интересными. Если вы отправляетесь в Рим, в Италию, убедитесь, что все спланировали заранее. Да, вот и все. И, о боже, я очень разговорчив. Мне нельзя винить Грега Хюнима. Я слишком много говорю. Эта длинная история станет скучна, поэтому продолжим. Последним фильмом, который я посмотрел, был «Крепость». Вчера ранним утром я посмотрел «Рагнарёк» в IMAX. Локи мега крут. Тор Хюним тоже крутой. Локи Хюним мега сексуален. Я насладился просмотром Тора. То, что мне понравилось в «Крепости», это... История не была очевидной между двумя главными героями. Их противоположные перспективы. Они борются за свое оправдание и выгоду. Некоторые люди говорят, что он скучный. Говорят, что это словно читать книгу по истории. Но фильм отображает их взгляды на историю. Было интересно увидеть их идеи в деталях. Это заставило меня задуматься над этим. О смерти. Там есть такая строчка. Тогда в этой жизни нет жизни, но есть жизнь после смерти. Я не особо хорошо помню, но фильм действительно заставил задуматься о многом. Вот и все. Я только что дочитал «Убийство командора» Харуки Мураками. Мне потребовалось много времени, чтобы дочитать книгу. Во время пресс-конференции Love Yourself я сказал, что начал читать книгу, поэтому мне потребовалось некоторое время. По правде, «Убийство командора» было немного разочаровывающим. Я огромный фанат Харуки, но мне потребовалось много времени, чтобы прочитать это. Как бы мне это объяснить?
Убийство Командора не повлияло так на меня, как его предыдущие книги. Это немного разочаровало. И The Boy is Coming Хан Кана. И Ким Джин Ю, рожденный в 1982. Это бестселлеры. Я прочитал обе эти книги. Это книги, о которых вы задумываетесь. The Boy is Coming я читал в полете в Европу. И в гостиничном номере в Европе. Несмотря на то, что после чтения книги я находился в отличном месте, у меня на душе было очень тяжело. Она была сильно прописана в конце, и это было очень впечатляюще. Это были отличные книги. И... время летит очень быстро, уже прошла 21 минута. И последняя причина, почему я включил V-Live. AMA, Джимми Киммел, The Ellen Show. Мы снова летим в Америку из-за этих потрясающих причин. Многие люди уже беспокоятся о нас. Мои друзья спрашивали, разве вы не слишком устали? Но думаю, что все будет в порядке. Мы уже разок проходили через все это. Это не наше первое ток-шоу. Так что я немного... не знаю. Я немного напуган и нервничаю. Я должен спросить совет и ко всему подготовиться. Я попросил мемберов работать со мной рука об руку. Я верю, что они преуспеют. Что действительно важно, так это наше выступление. Я не могу поверить, что это происходит. Что касается AMA, Грэмми самые престижные. Но это самая престижная награда после Грэмми. Джимми Киммел Лайв — это вечернее ток-шоу. А Эллен Шоу — дневное ток-шоу. Оба шоу известны в Корее. Даже я знал эти шоу. Я никогда не ожидал, что мы сможем побывать на этих шоу. Не знаю, это до сих пор не ощущается реальностью. У меня есть представление об этом. Я сильно нервничаю. Мы с Чимини говорили об этом после полуночи. Мы были в гостиной. Он спросил, «Хён, ты не нервничаешь?» Я ответил, «Да, я должен хорошо справиться ради нашей группы». Я не хочу показаться ненастоящим. Но когда у нас будет возможность, было бы здорово сказать хорошие вещи. Так мы сможем построить хороший образ для нашей группы. И, как я уже сказала, ощущаю большое давление из-за этого. И он ответил, «Хён, я не знаю». Поэтому я сказал, «Да, нам нужен такой мембер, как ты». Если бы все 7 мемберов были одинаковыми... О боже, мы собираемся побывать на Эллен Шоу, и Джимми Киммел Лайв, и AMA. Эти шоу действительно известны, и их смотрят очень много людей. Ведущие очень влиятельны. Если мы всемиром будем нервничать, у нас будут проблемы. Поэтому я сказала ему, я смогу справиться с давлением. Парни, вы сможете повеселиться и посмеяться на шоу. Можете просто говорить со мной, когда у вас будет что спросить. Мы отличные танцоры, поэтому мы должны хорошо станцевать. Этого достаточно. Мы не должны позволять давлению вытеснить удовольствие. Поэтому лучше не знать, насколько влиятельны эти трое. Я немного боюсь интервью, потому что я уже давал его на BBMA. Я не то что боюсь, скорее ощущаю небольшое давление. Я сделаю все возможное, чтобы подготовиться к этому. Парни, вы должны быть уверены, не так, как я сейчас. Будьте такими же уверенными, как на корейских ток-шоу. Корейские ток-шоу также сильно нервируют. Однако мы побывали не на многих корейских ток-шоу. Это было давно, но я сильно нервничал на Problematic Man. Я действительно сильно волновался по поводу вопросов, которые мне зададут. Но теперь мы собираемся побывать на американских ток-шоу. В этом нет смысла. Это невероятно, но я сильно рад, что мы сможем сделать что-то невероятное. Я действительно взволнован. Я даже представить не могу. Нам выпала эта возможность. Мы выиграли награду «Лучший артист в социальных сетях». И есть много факторов,
Но сила армии в соцсетях была самой важной. Сири? Почему ты включилась? Сири внезапно включилась. Как бы там ни было. Итак, я должен быть благодарен. Я должен все правильно сделать, потому что я благодарен. Но если на меня оказывается давление... Когда на меня оказывалось давление или я нервничал, я никогда не справлялся. Хотя я и могу нервничать пока за кулисами. Когда поднимаюсь на сцену, должен забыть об этом. Тогда все пройдет хорошо. Я имею в виду, что результаты будут хорошими. Поэтому я пытаюсь обрести самообладание и спрашиваю советы у людей. Мне стоит поработать над своим английским, но я не знаю как. Мне снова посмотреть «Друзья». Это то, что я делал. Мы не можем просто так дебютировать. Мы понятия не имеем, какие вопросы нам зададут. Я сделаю все возможное, потому что наши иностранные и корейские фанаты ждали этого. Я просто сделаю все возможное. Спасибо, что дарите нам все эти возможности. У меня нет ощущения, что мы заслуживаем всей этой славы. Потому что это 50 на 50. Наполовину от вас и наполовину от нас. Потому что это так. Ну вот что это. Это чудо. Я никогда и мечтать не смел о таком. Я никогда не представлял, что это произойдет. Поэтому я объяснил, что я немного мега нервничаю и пытаюсь подготовиться к этому с самоконтролем. Такого рода вещи, и я просто благодарен, что у нас есть все эти возможности. И, как я всегда говорю, я хочу вернуть вам эту славу. Потому что вы заслужили это. Спасибо вам. Когда мы будем на AMA или на шоу с Эллен или Киммел, я буду ощущать, что вы всегда с нами. Тут и там. Понимаете? Огромное вам спасибо. Это прозвучало как благодарственная речь. Я выразил свою благодарность. Я выключу через 2 минуты. Если у вас есть вопросы, если хотите что-нибудь спросить, думаю, что на этот раз у нас будет переводчик. Нам нужно будет посмотреть, как это устроено. Я знаю, что люди беспокоятся об этом, и я благодарен за это. Иногда лучше, чтобы был переводчик, а иногда нет. Поэтому мы поработаем с переводчиком, Хёнимом, чтобы выяснить это. Вы хотите, чтобы я снял толстовку? У меня сейчас очень грязные волосы. Как мне хорошо говорить на английском. Вы должны смотреть интервью, ТВ-шоу, дорамы, комедии, фильмы, насколько это возможно. Вы должны выучить слова, которые используют носители языка. Вы должны привыкнуть к этому, раскрывая себя. Это лучший способ. Думаю, запоминание фраз наизусть тоже сильно поможет вам. Пожалуйста, расскажи о куклах позади тебя. О, парень, это... Ладно, в любом случае, это случилось. В моей студии... Вы в восторге, что выступите на AMA? О, да. В сильном восторге. Комментарии пролетают очень быстро. Песни, которые я часто слушаю в последнее время? О, мои любимые песни на данный момент. Я записал их, чтобы рассказать вам. Мои любимые песни. А, вот они. Во-первых, у Epic High Хёнимов вышел новый альбом. Я действительно почувствовал воодушевление от Home is Far Away. Думаю, они спели о том, что нам нужно в эти времена и в этом возрасте.
Поэтому я был действительно благодарен. И я отправил сообщение Табло Хёну. И до сих пор слушаю Сабрина Клаудио, Frozen. Пост Малоун тоже действительно популярен в последнее время. Вышла новая песня Candy Paint, которая действительно невероятна. И эта песня. В последнее время я действительно влюбился в эту песню. Я внезапно снова подсел на эту песню. А вам знакома Earth, Wild and Fire? Земля, ветер и огонь. Это словно их авторская песня. Есть песня под названием September. У нас в Чонгуке дни рождения в сентябре. Это невероятная песня. Я все время слушаю эту песню. Думаю, эти песни мои любимые. Мне нравится этот голос. Ребята, я собираюсь уходить. Спасибо, что смотрели это. Пока.